друзья! Сегодня у нас на обслуживании вот такой вот прекрасный автомобиль Sportage 3. Приехал у нас он с вот так вот интересно работающим мотором. Сейчас вот я вам заведу его, и мы все услышим. Вот автомобиль, пробег у него 178 тысяч с копейками. Вот уже слыхать. Вот такие вот звуки доносятся с мотора. И сейчас мы приняли решение вот с помощью такого двухкамерного эндоскопа залезть и посмотреть состояние цилиндров. Благодаря этому эндоскопу, который передает довольно неплохую картинку, а также еще имеет возможность вести запись, в данный момент мы с вами наблюдаем довольно немалый механический износ, а также задиры стенок цилиндра. И все это прекрасно видно, что, как правило, и приводит к полному выходу из строя агрегата впоследствии. Ну что, друзья, в итоге после нами увиденного можно констатировать лишь одно. Все, приехал мотор.